3 сегодня август? Да, идем гулять по Иноземцеву. Цветы везде, кругом. Природа. Зелень, Воздух. ветерок, прохладно. Сейчас сколько примерно градусов, мне кажется? Да нет, 20. 25, 28 уже. Нет, 25. Нет, 28 точно нет. Прохладненько. Домики такие, без назад сфоткали. Аллейку мы тут нашли. Гуляем. Куда? Идем потихоньку к маминому рынку какому-то паленому. Это вон туда. Надо на перекресток выйти. И нам туда. Как тебе пятигорское мороженое? Сказочный вкус. Вон туда сними, смотри туда. Заходим в парк с нами, в парк. Папа, махни ручки дочке. Махни. Да сверху снимем. Все, мы пошли. О, гора. Добрались, запыхались. Не сдулись. Че, папа уже сбежал. Он уже исследует территорию. Дай телефон просто. Обзор. Пятигорск. Это туда подойди, что ты. Я уж боюсь. Да тут реально даже нет никакого ограждения. Где я? Да, тетя Марина у нас осталась Сюда ждать вон пройди. там. Ой, я тут тоже загораживаю. Границы есть, но нет преград на Ставрополе. Сердца любимых бьются в такт, а Ставрополе все песни и стихи, как птицы. У Ставрополя есть имена и слава есть на Ставрополье. Знакомо с детства слово честь, а Ставрополье мне каждой ночью сказка снится. Мама, я тебя снимаю. Не надо нам туда? Куда? Какую? А я у своих. Я в Пятигорске. Куда вы идете? В галерею. Так вы же дали на Вот смотри, Роспяти. какие меховые штучки. Мы идем пить воду в галерее. Потом в долину Рос. Потом посмотрим.
Давай тоже Розовая вот так. долина. Или вот так, смотри. Можно вот так. Как лучше? Ну я тоже думаю в эту сторону фоткаться. Все сорта роз подписаны. Виды. Вон он, Где? Я главное голос слышала, а вот он. может. Стоят, видишь. О, глянь, высоко красиво. Запах чувствуешь? Обалденно. Красиво. Розы, розы, их так любишь ты, снова, снова я дарю тебе. Розы, розы, нежные цветы, самые-самые лучшие на земле. Розы, розы, их так любишь ты, снова, снова я дарю тебе. Розы, розы, нежные цветы, самые-самые лучшие на земле. Долина роз. И сверху. Нет, покажи сюда, сейчас. Сама становись. От заката и до зари, лето снаружи, лето внутри. Лето снаружи, лето внутри. Лето снаружи, лето внутри. Чем измерить время? Может быть веками, может быть разлукой, может пустотой. Я измерю время верными друзьями, песнями, стихами и мечтой. Уеду я в горы, уеду с друзьями, которым я предан. Одним фиолетовым небом укроемся мы, укроемся мы. Уеду я в горы, уеду, и там между морем и небом смешными покажутся беды и ярче рассвет. Чем измерить дружбу? Может быть горами, может быть морями, может красотой. Я измерю дружбу верными друзьями, я измерю дружбу высотой. Уеду я в горы, уеду с друзьями, которым я предан. Одним фиолетовым небом укроемся мы, укроемся мы. Уеду я в горы, уеду, и там между морем и небом смешными покажутся беды и ярче рассвет. Пускай весь мир подождет, пока душа отдохнет от всяких забот, проблемы весь год, круглый год. На время выключим мозги, пусть отдохнут и они, ведь снова с утра нас ждут города и дела. А мы с друзьями едем в горы, нам не нужны никакие просторы. Мы
все повидали, везде побывали, ох, как устали. А мы с друзьями едем в горы, там тишина и абоненты вне зоны, чистейший воздух, просто рай. Давай, браток, наливай. Едем, едем, мы едем в горы, нам надоели городские просторы. Едем, едем, возьмем друзей. Георгиевск. Уезжаем, да, скажи? Нарыдались, наплакались, едем домой. Попрощались со всеми. Теперь как едем? Через Георгиевск. И этот, как его? Ой, Буденновск. Буденновск будет с той стороны, видите, там фотка. Нашли красивое местечко возле цыгана Мана. Янатайский район. Янатайский район. Там вообще какое-то сказочное место с деревьями. Да, рыбалка шикарная. О, да. Тут он на лодочках где-то был рыбак. Вон. Уже уплыл, что ли? А давайте едем второй берег потом. Да, красиво. Мы тут снимаем красивый вид, а мама ест чурчхелу. Отдай. С Кисловодска прямиком привезли. Ой, с Пятигорска.